Вітаю вас, шановні глядачі! З вами, як завжди, о цій порісі мини-тележурнал «Світ родини». Та я, його ведуча, Христина Пасічник. Та родина, де панує мир, злагода, взаєморозуміння, кохання, любов до дітей, до батьків, є безцінним скарбом у Всесвіту. Бережіть ваших дорогоцінних людей, будьте щасливі! А якщо на шляху до вашого щастя ви застріли перешкоди, не зупиняйтесь, тільки не прислухайтесь до порад, що підготував для вас сімейний тележурнал Світ родини. І я впевнена, що все у вас буде добре. У рубриці «Розвиваючі ігри, ви дізнаєтесь про те, як за допомогою гри можна всебічно розвивати вашого малюка. А також на вас чекає рубрика Щоденник вагітності, в якій досвідчений лікар-акушер-гінеколог Валерія Деревенко продовжує розповідати про всі зміни організму жінки на сьомому тижні вагітності. Та надасть поради вам, любі майбутні матусі. Залишайтеся з нами на вас чекає ще багато цікавого. Минулого тижня ми говорили про зміни жіночого організму, що відбуваються на шостому тижні вагітності. Сьогодні ж тема нашого щоденника сьомий тиждень. Незабутнього дива. На сьомому тижні відбуваються нові зміни. Більш детальніше про всі відчуття та перетворення на сьомому тижні вагітності. Нам сьогодні буде розповідати досвідчений лікар акушер-гінеколог Валерій Деревенко. Вітаю вас. Добрый день, Кристина. Расскажите нам, пожалуйста, какие перетворения с женочим организмом бывают на седьмом тыжней вагинности? Волшебные превращения продолжаются, и на седьмой недельке беременности продолжают развиваться наши внутренние и внешние структуры, которые начались на шестой недельке беременности. Мы говорили о органогенезе, но на седьмой недельке очень активно растет голова из-за того, что развивается головной мозг. И эти процессы очень быстрые на голове, уже на лицевой части, мы можем видеть углубление, это будут глазницы. А вот те утолщения, о которых мы говорили, уже формируются в носик, ротик, ушки. Вот такие интересные процессы происходят. Сердце, которое было в виде трубочки на седьмой недельке, начинает формироваться в виде камер сердца, и развиваются артерии что еще интересного происходит? О том, что э, зачатки ручек, ножек могут быть э, уже более явно видны. И формируются такие структуры, как печень, селезенка, желчный пузырь. Но они еще не выполняют своих функций. И очень интересно, что за эту недельку наш эмбрион подрос на целых 4 мм. И теперь он 8 мм и выглядит, как горошина. Дуже швы да. зростає. От рисового зернышка он у нас вырос до горошинки. Мы от листа вид Оксаны из Макеевки, его опышем. Меня немного беспокоит подтягивание и покалывание внизу живота. Врач сказала, что, скорее всего, это кишечник. Но мне все равно непонятно, не вредны ли такие симптомы для малыша. Не влияет ли это на него. Пани Валерия, я чекаю на ваш комментарий, а так уж и Оксана. Отчекаю. Да. А, Оксана, я так понимаю, находится именно вот в этом периоде беременности, так. да, где-то 6-7 недель. Семый тыждень. Семый тыждень, да. Поздравляем, Оксана. Надо наблюдать за собой. Может быть, действительно нарушение диеты, может быть, вы что-то съели, там, богатые э, продукты клетчаткой, действительно, вызвало какие-то брожения в кишечнике, вот такие покалывания. А, надо следить за стулом. Вот. Если с пищеварением все нормально, стол нормальный, и эти явления продолжаются, да, это можно расценивать как такую вот некую угрозу беременности. И, может быть, стоит обратиться еще раз к врачу, если эти симптомы продолжаются. Вот таким образом. Наше жизнь мы уже не можем у без компьютеров, так? Из каждого дня мы сидаем, у такое сидение за компьютером. Чему может быть ошкетливо для вагитной женки? Да, для беременной женщины, естественно, для всех людей не очень, скажем, полезно, да, для беременной женщины особенно не полезно вот эти вот электромагнитные излучения, которые препятствуют тому, что в воздухе находятся отрицательные ионы. Они губят отрицательные ионы, а именно они отвечают за то, что наш организм будет правильно, нормально функционировать все органы и системы. Почему призываем мамочек-то да, находиться в тех местах, где много отрицательных ионов? Это горные массивы, это море, поближе к природе, где нет вот этих вот прелестей цивилизации, телевизоры, компьютеры. Ну, таким образом. Но если Вы сказали, что у декретного отпуска можно идти с 30-ти да, а вот что делать? Наша работа всегда связана с компьютерами. Взагалее без них уже ничего не существует. Да, время не стоит на месте, пугаться этого не Може, надо. Может, какую-то разминку или какие-то упражнения Абсолютно робити, правильно, можешь... Кристина, абсолютно правильно. Да, если у мамочки связана работа с компьютером, другого выхода нет, пугаться не надо. Единственное, что вы должны немножечко пересмотреть свой график работы. 30-40 минут вы работаете за компьютером. За это время должны немножечко пошевелить пальчиками, носочками, да, чтобы не было застоя в нижних конечностях крови. После этого надо не просто перестать заняться работой. Вот некоторые мамочки понимают так, что переключились в другую программу, какие-то магазины, игры, для себя полезную информацию, и якобы они уже не работают. Вы сидите перед компьютером, встаньте из-за компьютера. Даже если у вас нет дела, пройдитесь по коридору, выйдите на улицу, найдите себе какое-то занятие, сходите в туалет, попейте водички. То есть 5-7 минуточек вы должны немножечко отдохнуть. Потом опять принимайтесь за работу. Тобто работы перервы. Да, обязательно сделать перерывы. Поставьте цветы перед компьютером, кактусы очень хорошо защищают. Также в наш час в на редкость «Жинка за кормом». Чем можно вагитнее водить эту машину? Естественно, беременная женщина ничем не отличается от всех других людей и Это женщин. не срочно, мне сдаёте, я Смотря косв... на каком сроке так. беременности. И опять же, все зависит от мамочки. Если мамочка тревожна, и у нее есть такое вот чувство внутреннее, что обуял ей страх, ею страх, она боится садиться за руль, тревожится, не надо, Оставьте это занятие до послеродового периода. Есть мамочки очень активные, их буквально не выгонишь из-за руля, даже везут себя сами народы. То есть все по ощущениям женщины должно быть. А чему же женщина пойти до автошколы навчатися у своем положении? Ну, естественно беременная женщина может да, заниматься да, всем чем и не беременная женщина но я бы конечно от себя как врач порекомендовала что автошколу в состоянии беременности лучше заменить школой будущих мам там вы приобретете более на данный период полезные для себя знания навыки, я думаю, что это будет намного полезнее. Но если все-таки есть непреодолимое желание, и в женщине во время беременности, да, открываются новые таланты, новые желания, и если это непреодолимо, пожалуйста, идите занимайтесь. Единственное, что если вы учитесь именно уроки вождения, не находиться долго на вот пыльные дороги, то -то загазованность. То бухлоба, якость, да, так? да, угу. да. Вот. И обязательно девочки, которые учатся и которые водят машины во время беременности, надо, естественно, придерживаться определенных правил. То есть пользоваться ремень безопасности обязательно должен быть. И сейчас очень хорошо, что продаются специальные ремни безопасности для беременных женщин. Поэтому его очень просто э, переставить обычный ремень на вот такой вот специализированный. Рекомендуем пользоваться, не развивать большую скорость, соблюдать все правила дорожного движения, и все будет в порядке. Получайте определенное удовольствие от вождения автомобиля. Так уж моей буднихматуис даже не Такое запитание. Как правильно спать и ночи, чтобы не наносить себе своему моей малюку. Дорогие мамочки. Я понимаю, что вы очень трепетны и очень переживаете, и вам хочется, чтобы, наверное, вас и по-новому научили ходить. То есть настолько мамочки переживают, да? Опять же, все подскажет организм. Со временем животик растет, и уже неудобно спать на животе. Поэтому, да, ложиться на животик не рекомендуется. Спим на спине, на боку. Есть сейчас специальные подушечки, валики, которые помогут вам создать комфортное положение в постели во время сна. Пользуйтесь ими. Майже же кожная жонка с такой проблемой, как молочница. У вагитных це навіть загострится. Что делать? Естественно, обращаться за помощью, не заниматься самолечением. Действительно, во время беременности мы уже говорили о том, что снижается иммунная система. И может вот такое вот явление, как вульвовагинальный кандидоз или молочница, да, чаще женщины это знают, но это не медицинский термин вульвовагинальный кандидоз, повторим, или дрожжевой кальпит. Вот так, скорее всего, вы услышите от своего врача диагноз. Делается анализ. И действительно, если дрожжевых клеточек, они преобладают в мозге, то санировать, то есть э, навести порядок, скажем так, да, э, улучшить биоциноз влагалища необходимо. Потому что нелеченные кандидозы, они приводят к тому, что стеночка влагалища становится рыхлая, и тогда влагалище подвержено каким-то травмам в родах, разрывом, возможно, поэтому необходимо. И, естественно, дискомфорт э, женщин тревожит. Поэтому, да, молочницу, вульвовагинальный кандидоз можно и нужно лечить. И есть специальные препараты, ряд препаратов, которые не вредят состоянию беременности, э, но для первого, для второго и для третьего триместра это свои группы препаратов. Поэтому, опять же, не занимайтесь самолечением, обращайтесь Никогда за лекаря. помощью. Да, да, а вот на конец дня скажет скажется, что на я провязала привязала к кизе так тяжко, ніжки болять. А что делать, чтобы не боліли ніжки у наших будущих Матуси? Да, дорогие мамочки, действительно такое есть состояние. А, что делать? Беречь свои ножки, снимать каблуки в первую очередь. То есть каблучок 3-4 сантиметра или удобная устойчивая платформа должны быть. А брючки по возможности тоже исключаем. Либо специальные брючки с мягеньким таким вот пояском животиком, даже если это первый триместр, даже если еще очень маленький животик или его практически не видно, вы только знаете о своем животике, и пока только вы знаете о своем чуде, которое носите в себе, одежда комфортная, чтобы не сдавливала подкожные вены. Сидячая работа, мы уже говорили о том, что вставать, ходить, делать гимнастику. Пришли домой, контрастный душ для ног, и обязательно на возвышенность положить ножки на стульчик, или если вы лежите на кровати или диване, сделать себе такой вот валик из одеяла, подушечек, и ножки должны быть в приподнятом положении. Есть сейчас прекрасные препараты, которые совместимы с беременностью, венотоники, так называемые, для облегчения работы вен нижних конечностей. Поэтому плавание в бассейне не отменяется. Это самое полезное, что поможет вам и вашим ножкам. Дякую вам, пані Валерія, за ваші відповіді, за ваші коментарі. Гадаю, наші майбутні матусі сьогодні дізналися багато цікавого и корисного. Дякую вам. Да, спасибо большое вам и телезрительницам. Я надеюсь, что мы были сегодня очень полезны нашим мамочкам. Дякую. Спасибо. Ми дізналися, що майбутня мама на сьомому тижні стає дуже сонною і втомленою. Шановні, ви повинні спати не менше 8-10 годин на добу, адже організм виконує велику роботу і вимагає відпочинку. Не забувайте про прийом вітамінів і повноцінне харчування. Віддайте перевагу здоровій їжі. Так, ви поступово почнете набрати вагу, і незабаром з'явиться животик. Але не відмовляйтеся від жирів і вуглеводів. Вони постачають енергію і сили малюкові для розвитку і зростання. Шановні глядачі, якщо у вас є запитання, пишіть їх на електронну адресу Пасхристіна.юераволоджімейлкрапкаком. І ми разом з засвідченим лікарем або гінекологом Валерією Деревенко обов'язково знайдемо відповіді. А ми переходимо до наступної рубрики нашого сімейного тележурналу Світ родини для повноцінного розвитку дитині потрібна допомога дорослого його першого вчителя. Саме від того, як пройдуть перші уроки, залежить подальше майбутнє дитини. Тож, шановні батьки і малюки, дивіться нашу наступну рубрику. Ви дізнаєтесь про цікаві пізнавальні, розвиваючі ігри. Сегодня у нас занятие по обучению грамоте на тему знакомства с буквой Х. К нам сегодня, как вы уже поняли, пришел в гости хомячок. хомячок. А зовут его вот таким интересным именем, как Хомка. И хомячок нас хочет сегодня познакомить с одной очень интересной буквой. А чтобы узнать, какая это буква, мы обратимся к нашей волшебной книге. Фокус! Покус, книга, отворись, буква покажись. Вот она какая буква, ребят. А вы уже знаете эту букву? Буковка Х обозначает у нас два звука. Звук Х, он твердый, да? Давайте скажем все вместе. Х, Х. И звук Х, он мягкий. Давайте скажем все. Хе. Хе. Хорошо. И книга нам показывает, какие же бывают слова на буковку Х. Хомяк. А давайте по очереди. Что это? Хомячок. Хомячок, хомяк. И буковка ха у нас стоит в начале этого слова. А вот такое интересное у нас животное. Кто хомяк. это? Это хамелеон, ребят. Хамелеон такое животное, которое любит менять цвета. И он тоже начинается на буковку Х. Орех. Ребят, а в слове орех где находится буковка Х?